Перед вами был собеседник, который утверждал, что первая мировая война началась с Советского Союза из Германии. Я ему говорю, что это великая отечественная началась, а первая мировая война началась раньше. Э -э -э ну вот мы с ним не сошлись, и он почему-то убежал. Э -э как вы думаете на эту тему? Ну, вторая мировая началась в 1939 девятом. А первая в четырнадцатом году. То есть, про, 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 простите, я, я ошибся, я про вторую мировую мы говорили, да? Вторая мировая война. Ну, в тридцать девятом году она началась. За неделю до начала между Советским Союзом и нацией Германии были, был подписан секретный договор под названием Пакт Молотова-Риббентропа сфера влияния Польши, где в этом договоре четко распределили. Сферу влияния. Германии пол Польши отходит, в Советском Союзе друга... Союзу другой, другая половина. А сама война с чего, с какого момента начала войны можно назвать? Вот именно с какого момента, с ч... после какого факта можно сказать, что начало войны произошло? С того факта, который зафиксирован, где нацистская Германия в городе Гданск. Вот, то есть наци разделения совершили атаку на местную почту, убили э, охранника, убили полицию, которая выступала против, и с этого момента началась война. То есть это официальное начало Второй мировой войны, 1 сентября 1939 год. То, то есть с убийства охранника началась Первая мировая война, ой, Вторая мировая война, да? Ну, она же просто так не может начаться. Должно быть принято какое-то решение. Решение было принято еще за неделю до двадцать 24 августа 2000, 1939 года, когда Советский Союз подписал вот этот секретный договор с нацистской Германией, где они решили Польшу разделить. Смотрите, в Европе стран 20 подписала точно такой договор, Советский Союз их уговаривал не подписывать. И когда все подписали, Советский Союз то же самое сделал, как говорит, ну раз вы все подписали, нам тоже ничего не остается сделать, как подписать его точно такой же договор и Советскому Союзу. Но я про другой вопрос задал. Что именно послужило началом войны? охранника или пересечения границы там или э, выдвижение германских войск за пределы своего государства там ну что именно вот факт какой э, именно начало войны факт который был за неделю до начала войны подпись секретного договора о разделении польши между советским союзом и германией я полностью с вами согласен но... что вот эти факты были раньше подписаны но я не видел, не слышал, чтобы кто-то военным каким-то образом заходил, уничтожал другие страны, захватывал и так далее. Вот все началось с 1 сентября, когда нацисты проявили агрессию в сторону Польши. А почему в сторону Польши? А если нацисты напали на Польшу на вторую страну, а перед ней на бы на другую страну. Это было бы началом войны или нет? Или надо именно, что на Польшу нельзя нападать, только с этого момента начинается война, а на другую страну можно нападать? Не, ну, это я, не считается. Я же вам отвечаю, что официально начало Второй мировой войны это 1 сентября 1939 года, когда было вооруженное вторжение против государства, которое не собиралось подписывать на Германии никакие договоры. То есть те государства, которые заранее подписывали какие-то договоры с Германией, вступали в союз, вступали еще в какие-то там блоки и так далее, там нельзя было начать какую-то войну, потому что там все происходило по договору. Польша не хотела вступать в союз ни с нацистской Германией, ни с Советским Союзом. А Германия хотела иметь большее влияние в европейской части этой Европы, ну, в Европе хотела. Вследствие чего они начали с Польши, то есть против государства, которое не хотело сотрудничать ни с одним, ни с другим, хотели быть самостоятельным государством. Скажите, а Чехословакия хотела сотрудничать с, с Польшей или с Германией? Чехословакия подписывала договор о введении войск нацистской Германии на территорию Польши, на территории Чехословакии в момент, когда нацистская уже и начали угрожать, что они сейчас зайдут и начнут против них войну, чтобы избежать вот этих всех факторов, ну то есть избежать каких, каких, каких? чтобы избежать большущего количества погибших э, погибшего населения и уничтожения инфраструктуры всего государства, Чехи пошли на условия, вот. Э, они добровольно пошли, да? Ну их принудили. Mm -hmm. Принудили. А принудили каким образом? Ну, обычно войска уже стояли на границе с Чехословакией. Угу. То есть экспансия вооруженных сил Германии на другое государство, оккупация двух областей, Судетская и еще какая-то область, это уже можно считать началом военных действий? Военные действия официально начались 1 сентября 1939 года, после того, как... Германия с Советским Союзом, поделив Польшу, решили уже вторгаться. То есть, когда Чехословакия, у Чехословакии же войны, в принципе, как таковой не было, когда нацисты заходили. Они подписали... Э, Капитулиров... Мюнхенский, капитулировали, да, они, капитулировали, они, капитулировали, по, капитулировали они, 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 подписали Мюнхенский договор, где нацистские войска зашли, там была, сви, была сфера влияния. Они почему туда зашли? Потому что в Чехословакии было очень большущее предприятие по разработки танков и другой военной техники. Вследствие чего чехи понимали, к чему это произведет. Произведет чехословаки, Чехословак я понимала. И они подписали мирный договор, где они входили в союз с Германией, но не вступают в войну. То есть там войны не было. Вот смотрите, на вот этот момент Советский Союз жестко протестует. Нельзя давать вооружаться гитлеровской Германии. Это очень опасно. Великобритания говорит, там мы хотим, чтобы гитлеровская Германия вооружилась, вооружилась. В Чехословакии было, да, вы правы, половина промышленно, военной промышленности Европы была только в Чехословакии. Чтобы Гитлер смог начать большую войну, ему нужно было срочно вооружиться. Советский Союз протестует, Великобритания настаивает, плюс Советский Союз и заключает Клунскинский договор, как вы говорите, no. в которым отдают военную промышленность Европы Гитлеровской Германии, правильно? Причем Гитлер договаривает со Польшей, Германия и Польша договариваются и делят Чехословакию, Польша занимает, оккупирует Тишинскую область, Германия оккупирует и Судетскую область. Э, на этот момент Франция, Дания, Нидерланды, там э, еще ряд стран э, все заключили с Германией э, договор, а не нападении. Тот же самый пакт молотова Дебентропа. И когда уже э, э, это произошла экспансия Гитлера на э, нападение на другую страну вместе с Польшей, в сговоре с Польшей э, проходит год, Гитлер заявляет Польше, говорит. Вы после нашей революции, в России была революция в 17 году, а у нас была в 18 году. Мы были слабые, и Россия была слабая в этот момент. Вы оккупировали часть германских земель и часть российских земель. Русские со своими землями пускай разбираются сами. Но вы нам наши земли верните. Польша отказывается вернуть Германии ее земли. И Гитлер предает своего союзника и нападает уже на вторую страну. Это на Польшу. Проходит две недели, Гитлер, Польша сдается, Гитлер оккупирует всю Польшу. Советский Союз на следующий день после того, когда правительство Польши сбегает из страны, заявляет Германии, что «Стоп, ребята, вы там на свои земли претендовали, а оккупировали всю Польшу. Нам это ваш союзник». Разбирайтесь с ним как хотите. Но на те земли, у нас есть свои претензии к Польше. Земли в 1920 году, по-моему. И говорит, и говорит Гитлеру, вы, пожалуйста, будьте добры, те земли, которые Польша оккупировала у России, будьте добры, освободите. И э, Гитлер говорит, хорошо, э, и уходит, и Россия занимает ровно те границы, которые были Российской империей до Октябрьской революции, и говорит, а дальше там разбирайтесь сами. Э, Сталин понимает, что война неизбежна, начинает готовиться с Гитлером, он видит, что его толкают начитает готовиться к войне с Гитлером. Гитлер, соответственно, получив половину промышленности Европы в Чехословакии, начинает готовиться к войне с Советским Союзом. Ему помогают Великобритания, поставляя для самолета мистер Шмидт, например. Для танков двигателя Мистер Шмидт завоевал пол, пол Европы, чтобы вы знали. Это были все на английских моторах. Нефть поставлял США, Морган поставлял. Они толкают Гитлера на войну с Советским Союзом. Так вот, о каком сговоре и о каком начале войны из Советского Союза вы говорите, если произошло все вот так, когда Германия с Польшей вместе нападают на Чехословакию? Россия, ну, Советский Союз, да, занимает, э, отбирает земли свои же, возвращает и вернул их не России, кстати, а Украине, чтобы вы, вы знали. Львов там вот эти все земли отошли от а Польши именно к Украине, не к России, э, ну, присоединил к Советский Союз. Так вот, о каком сговоре вы говорите э, Советского Союза и начале войны в, в, в сговоре, если все было вот так, что вся им... Пропас с Гитлером уже объединилась, договорилась, и Советский Союз самый последний заключил точно такой договор о ненападении. Единственное, что Советский Союз предъявил Германии, что польские земли, которые, точнее, не, свои земли, которые оккупировала Польша, мы вам не отдадим. И что и произошло. Гитлер на тот момент уступил, сказал, да, базара нет, это действительно ваши земли. И отступил. Отпись. И Советский Союз их присоединяет именно к Украине. И к, России, а к Украине. Отвечаю вам теперь на э, ваше сказанное. Во-первых, Польша не была подписантом Мюнхенских соглашений. Вот, когда э, союзники Чехословакии обещали, что не будет войны и подписывали Чехословакии этот договор, этой войны не произошло. момент, когда на Германия входила уже на территорию Чехословакии. Между Польшей и Чехословакией еще с 20 -го года, с 18 -го года, шла одна проблема. Маленькая территория, где проживает 80% этнич этнических поляков. Вот в течение вот этих... Получается, 20 лет решалась вот эта проблема. То есть Польша высылала большущее количество разных нот с требованием, чтобы Чехословакия отдала ту территорию, которая принадлежит Польше исторически, как сейчас, ну, типа, некоторые утверждают, да, про Украину со стороны России. Потому что там проживает 80% населения этнических поляков, и они готовы даже провести референдум свой, свой собственный. Чехословакия от этого отказывалась до момента, пока не поняла, что сейчас Гитлер вторгнется. Они так думали. Сестричок, после того, как они отправили две ноты в течение двух месяцев в сторону Чехословакии, эта территория была отдана Польша без единого выстрела. Об этом говорят как э, политики Чехии, историки Чехии. Да, так, по и, Чехия капитулировала без боя. Так и она не капитулировала. Был подписан договор между Польшей и Чехословакией. Вот никакой договор. Ну, вы сами был, сказали их принудили. Никакой договор между э, Польшей и Мюнхенским вот этим соглашением не было. Польша не была участником, не подписан вот этого договора. Во-вторых, э, когда на разделяли польшу я же вам говорю было был пакт молотова ребентропа секретное вот это соглашение которое как раз таки раскрывает сферу влияния то есть это не происходило то что германия совершила акт какой-то агрессии а позже советский союз ей начал предъявлять нет заранее уже договорились, какая территория отходит Советскому Союзу, а которая отходит на ну, той же самой Германии. По поводу того, что вы утверждаете, что якобы, советский, что якобы все там спонсировали Гитлера и так далее, вы делаете маленькую ошибку, потому что в момент, когда уже Гитлер напал полностью на Польшу и начал тому которые проживали на территории Польши. Еще в течение почти двух лет Советский Союз продолжал сотрудничать с нацией Германией, до момента, пока не, был, не была объявлена спецоперация Барбароса. Но в большинстве случаев большущее количество серовины, то есть тех же самых ресурсов, поставлял Советский Союз также Германия. Если вы утверждаете, что это была лишь там Великобритания или Соединенные Штаты Америки, вы очень глубоко ошибаетесь. Потому что это когда происходило, Гитлер... это происходило Прости, с момента, когда Гитлер пришел к власти, там, 29-31 год, когда он пытался Когда через коммунистические... под Москвой США через... еще продолжала так. их снабжать нефтью. Когда когда Гитлер приходил в власти, а помогал ему как раз таки Сталин, создав там коммунистическую партию в Германии, вот, тогда как раз таки Советский Союз и начал приводить к власти своего союзника Гитлера, вот, и он с ним сотрудничал до 1941 года. То есть вы говорите очень много, делаете большущее количество ошибок, где заявляете... Но самое главное, союзники, в... Да, делаете большущее количество ошибок, утверждая, что Польша была союзником Германии по поводу разделения Чехословакии, хотя Польша не была подписантом, и вот эту территориальную спору они решали как раз таки на уровне двух государств, Польши и Чехословакии. И по сегодняшний день ни одна, ни другая сторона не имеют претензий. Вот. Здесь вы ошибку сделали, обвинив другое государство в том, чего оно не совершало. И по сегодняшний день никто из этих государств, политиков, историков не имеет никаких территориальных или исторических претензий. Далее вы сделали утверждение, утверждение и ошибку в том, что только Морган спонсировал, советский, э, спонсировал Германию. Но забываете факт о том, что нач уже в момент начала Второй мировой войны все Подписанты, гаранты отказались от спонсирования той же самой Германии. И единственный, кто поди продолжал поддерживать нацию Германию, это как раз-таки Советский Союз. До 1941 -го года, до объявления спецоперации Барбароса. Вот. Поэтому ну, не нужно манипулировать теми историческими фактами, которые подтверждены. Но и в конце, я же вам говорю, были заранее подписаны... Но сотни разных договоров между разными странами Европы, тот же самый тот же самый Советский Союз, вот, но нигде не шлось не шлась речь о том, что заходит что-то государство на территории другого государства и оно делится на большущее количество разных э, территорий. Это произошло как раз таки в момент, когда Гитлер вторгла, вторгался в Польшу и уже за неделю до вторжения они имели Советским Союзом полнейший план какая территория отходит Советскому Союзу, а какая территория будет отходить на Германии. Поэтому, ну, вы, если не до конца где-то прочитали или не знаете каких-то фактов, не утверждайте, потому что делаете очень большое количество ошибок. Ну вот смотрите, США продолжала спонсировать Германию, когда уже советские, гитлеровские войска стояли под Москвой. Это раз. Второе. Советский Союз не делил Польшу. Он только претендовал на свои исторические земли, совершенно не претендуя ни на какие чужие земли. От слова совсем. Вы хотите мне сказать, что Советский Союз подписал договор с Национальной Германией о разделении Польши, не является, не является участником конфликта, потому что они, не спросив Польши, имели полное право разделять Польшу? Но ну, если Германия оккупирует всю Польшу, и причем и плюс российские земли, Россия, ну, Советский Союз, предъявляет, что наши земли не оккупировать. Будьте любезны, отодвиньтесь назад. Не, подождите, договор был подписан заранее, до того, как уже на то есть 24 августа, за неделю до Прав, вторжения. Правильно. А вы сейчас утверждаете, что, а вы сейчас что утвержд... на российские земли Гитлер не претендует. Вы сейчас утверждаете, что нацисты не правы, а Советский Союз прав в том, что исторически какие-то земли ему когда-то принадлежали. Не на не Советском даже Союзу. Это не земли Советского Союза были. Это были земли Польши, потому что эта территория никогда не входила в состав Советского Союза до начала Второй мировой войны. Это не земли Советского Союза. И вы сейчас утверждаете, 20 лет, что... лет, 20, 20 лет они оккупировали... Вы сейчас утверждаете, что Германия, то есть немцы, были неправы, потому что они вторглись, а Советский Союз вправ, потому что он типа пришел и сказал, ну мы будем занимать часть Польши, потому что когда-то эти территории входили в состав Российской империи. И когда-то последние 20 лет. Что в Советском Союзе, в таком вот Союзе, да, вот этом государстве, никогда не было этих территорий до начала Второй мировой войны. Никогда. Советский Союз исторически и географически не имел этих территорий и не имел права претендовать на них. Были государства, разные в странах Европы, которые после окончания Первой мировой войны Взяли большущую карту глобус, разрисовали везде, где чьи границы, и договорились о том, что теперь вот в 20 веке, когда мы поняли, что такое война, что она, эта война переносит большущее количество трагедий, что там умирают люди, разрушается инфраструктура, портится жизнь людей, они договорились о том, что Нельзя нарушать границы, вот. То же самое подписывал и Советский Союз, который признавал территорию Польши. А вы сейчас утверждаете, что Национальная Германия не права, а Советский Союз прав, и забываете факт, который произошел 24 августа, что Советский Союз уже разделил вот эту Польшу. Вы хотите мне сказать, что подождите? Я хочу вам задать вопрос, потому что все время вы мне задаете вопрос. Вот хочу теперь я вам задать вопрос. А вы, возможно, мне и ответите сейчас. Подождите секундочку. Давайте вы мне сейчас ответите на мой вопрос. Один вопросик задам, чтобы понимать... Вы мне дадите. Сейчас, сейчас зададите, но я вашу хочу. Вы никак не поймете. В 22-м году в советско-польской войне Польша оккупировала советские земли. Советские. Поймите. И Россия и Советский Союз претендовал на свои земли, не на чужие, на советские. Он признавал польские земли. Советский Союз признавал территорию Польши до вторжения в 1939 года. Вы же никак не можете понять, что уже все участники всей Европы прекрасно понимали, где проходят границы. Но вопрос хочу вам задать, чтобы ну, понимать полностью, типа, логику, чтобы быть уверенным, что вы действительно понимаете, о чем идет речь. Давайте я вам задам вопрос один. Купировала руководство Советского Союза, требуя, чтобы Польша вернула там земли. Но на тот момент, когда Польша проиграла войну Германии и сбежала из страны, и всю территорию Польши, включая советские земли, занимают Германия, вот здесь Советский Союз уже вмешался и потребовал... За неделю до начала Второй мировой войны, за неделю до вторжения Польши уже Советский Союз поделил эту Польшу. Я же вам говорю: пакт Молотова и Риббентропа секретный документ. Это не произошло в момент, когда Гитлер зашел на чью-то там территорию типа Советскую. Я говорю вам о том, что за неделю до вторжения уже Советский Союз с Германией поделили Польшу. То есть немцы знали, куда им двигаться и какую территорию занимать. Советский Союз знал, когда им подключиться, когда приходить и какую территорию занимать. Это не произошло в один день, когда Советский Союз посмотрел на карту, Google карты, посмотрел, что на нас уже находятся завислые, и такие, а, слушай, это, конечно, нарушают что-то, они же зашли на нашу территорию. Я хочу вам задать вопрос. Без перерыва. Пойди оккупировали Белорусскую и украинскую землю. Поймите, и Советский Союз. Так и Россия сейчас А? И Россия сейчас оккупила. Я ничего не оккупировала. Это вторая ложь. Ладно, слушайте. На самом деле я хочу вернуться к моему вопросу. Один вопрос хочу вам задать. Чтобы понимать, ну вы адекватный человек или нет. Давайте я вам задам один вопрос. После того, как дадите мне договорить, я отвечу на вас, ваш вопрос. Да я, уже, уже 20... вам дал, да я же вам уже дал возможность договорить, вы договорили и начали продолжать тему о том, что Польша занималась оккупацией каких-то советских земель, хотя их не существовало в момент, когда Польша уже имела свои территории. Существовала советско-польская война. Давайте я вам задам один вопрос, чтобы понимать адекватно. Сейчас, сейчас, сейчас зададите, ну, дайте мне договорить. Польша оккупирует часть Белоруссии и часть Украины. И Советский Союз требовал вернуть Белоруссии и Украине их исконные земли, что и произошло. И от Германии требовали это, что когда уже Польша, правительство сбежало. И, после, и только на следующий день Советский Союз потребовал от Германии уступить назад Беларуси и, и, и Украине земли и не надо говорить просто что Советский Союз напал там на Польшу он вернул украинские и белорусские земли назад присоединил их обратно к Белоруссии и к Украине это да руководство в Советском Союзе большинство были украинцы может быть поэтому они там больше всего переживали за эти земли но э, не надо говорить, что начало войны, начало войны произошло в 1938 году. А если точнее быть, именно с Минского сговора. Я хочу задать вопрос. Я правильно понимаю, что монголы могут ссылаться на те карты, которые были еще при Золотой Орде, Орде если в какой-то момент они будут вторгаться на территории Российской Федерации, они могут утверждать, что они правы, потому что они возвращают свои исканно исторические земли. То есть монголы это правонаследники Золотой Орды. Они могут предъявить Российской Федерации какие-то территориальные претензии? Нет, я думаю, они должны расписку от неандертальцев получить, что неандертальцы не против. Я лишь хотел проверить адекватность. Поэтому продолжать дальше общаться на тему того, что за неделю до вторжения Германии в Польшу был подписан договор секретный между, Польш... между Советским Союзом и Германией о разделении Польши, Польши я не вижу. Я вам говорю о том, что Польшу поделили за неделю до того, как началась Вторая мировая война. Поделили их, эту Польшу, два государства, Германия и Советский Союз. Где они имели большущую карту и понимали, какая территория будет отходить Германии, которая какая, какая, будет в Советском Союзе? Это же произошло спустя год еще в странах Балтии, когда начали с Германией, с Советским Союзом делить территорию стран Балтии, Литвы, Латвии, Эстонии. То же самое происходило, те же самые секретные договоры. Вы никак не можете понять, вы сейчас утверждаете, что Советский Союз был прав, потому что он имел исторические претензии. Монголия вполне может иметь исторические претензии к Российской Федерации и заявлять, что никакой Российской Федерации не существует, потому что те территории, которые на сегодняшний день принадлежат России согласно международному праву, вот, являются территорией Монголии, потому что они предки і наслідники Золотої Орди. Я не віжу смысла продовжати, тому що я стучу, а ви не відкриваєтесь. <плес> вже, вже просто, даже, ну я не знаю, вже навіть не цікаво спілкуватися, коли ти покажеш, що був в пакт Молотова Рібентропа секретний документ, де було розписано повністю, яка територія відходить німцям, а яка відходить Радянському союзу.